У меня волшебный пес. Сами посмотрите, умные глаза и нос, чует все события. Делает он этот мир добрым и хорошим, любит огурцы и сыр, и прогулки тоже. Счастье он приносит в дом, без него же скука. Посмотрите же кругом, лучше нету друга. Чудеса живут сейчас в сильных лапах Йорка. Возвращает в детство нас, пусть на время только. Вот такой волшебный пес, друзья.